Добрый день, уважаемые белорусы! Приветствуем вас в салоне отопительного оборудования Котлов Бай. Сегодня у нас очередной обзор, отопительная печь. Причем недавно мы обнаружили с печалью для нас о том, что мы не снимали на эту печь камин обзора раньше, потому что это реально самая популярная печь, самая покупаемая. Она пользуется очень хорошим спросом, по ней очень реально отличные отзывы. Вот. И хотелось бы рассказать, почему так, почему народу полюбилась эта печка. Это не просто так, действительно ряд причин есть, остановлюсь на них попозже. Это Fairway дача. Fairway выпускает несколько моделей. Значит, дача первая, дача вторая с двумя варочными поверхностями. В принципе, и на первой вот этой вот модели тоже можно подогревать пищу. Вот. И еще есть модификации патина. Там чуть-чуть она изменяет свой цвет. Fairway часто копирует, в принципе, такие топовые печки у других производителей. Все это улучшает, добавляет чугуна, потому что вот я буду сравнивать эту модель с тем, что они скопировали. То есть чугуна здесь побольше реально. Вот. И скопирована данная печь у сербского производителя Гуча. Она у них называется Лава. Потом сербы еще сделали один производитель под названием Фергус. И тоже у них модель называется Лава. Вот это, в принципе, два оригинала. Оригинал, можно сказать, Гуча Лава. И есть по сравнению с ними ряд отличий. Во-первых, у Гуча Лава здесь есть доводчик. То есть по европейским нормам дверка, которую вы открываете, она должна назад возвращаться по технике безопасности. У модели Fergus Lava этого нету доводчика, и у Fairway тоже нету. Дальше у Gucci и у Fergus есть встроенный шибер на патрубке. Fairway этого не делает. Во всем, в принципе, остальном очень сложно какие-то отличия найти по качеству чугуна, литью. То есть все это примерно равное. И разница есть вот именно в массе. То есть если Гуча весит где-то порядка 155-160 килограмм, то Fairway весит 175. Здесь действительно чугуна очень много. Вот. Он толще, добавлены там и боковые стенки чугунные потолще. То есть масса чугуна здесь очень приличная. Мощность 12 киловатт. Вот, подразумевает, что вы можете отопить, в принципе, площадь порядка до 100 квадратов. Вот. Кроме того, она свободно подойдет, если у вас там, например, около 30 квадратов площадь помещения. Вот. И почему же печь эту выбирают часто? Значит, во-первых, здесь очень приличная топка. То есть 12 киловатт подразумевает иметь хорошую топку по габаритам. Ширина топки позволяет использовать полено длиной 45 сантиметров. Вот. Почему еще предпочитают эту печь? Эта печь имеет КПД 82%. Во-первых, за счет того, что пламя-гаситель, он же ЗОП, выполнен здесь из двух элементов. То есть из чугунной пластины. И сюда интегрирован еще вторичный дожик. Причем вторичный дожик имеет два уровня. Причем воздух, попадая сюда в камеру сгорания, он проходит путь по задней стенке, через канал, прогревается и уже выходит через вот эти вот дефлекторы двухуровневые. Кроме того, после этого пламя-гасителя стоит еще небольшой стальной. То есть печь рассчитана на то, чтобы тепло как можно дольше сохранялось в печи и не выходило в дымовую трубу. Тем самым достигается вот такой хороший показатель по КПД. В печке предусмотрен подвижный колосник. То есть не нужно открывать дверцу печи, чтобы угли просыпались и был доступ воздуха для горения. То есть достаточно просто пошевелить его. По регулировкам
То есть основная регулировка, она же колосниковая, используется практически только для розжига. То есть вы даете воздух для горения. Когда там образуются угли, его можно уже перекрывать. И использовать регулировку либо системы чистое стекло, вот, либо здесь еще есть регулировка подачи воздуха во вторичную камеру, о которой я недавно рассказывал, да, с помощью вот этого рычага. То есть открываете, закрываете, и тем самым вы регулируете подачу вторичного воздуха. То есть это напрямую влияет на длительность горения. На задней стенке печи установлен конвекционный кожух. У него две задачи. Первая — это ограничить передачу тепла на стену, которая находится за печью. Ну и вторая задача — это создать такое движение конвекционное. То есть когда холодный воздух берется там снизу, прогревается и выдувается уже естественным путем сверху, с верхней части печи. В печи предусмотрен отвод дымовых газов как верхнего расположения, так и бокового. То есть переставляется просто вот этот фланец на заднюю часть. Также конструктивно производитель предусмотрел достаточно большое расстояние от пола до того места, где, собственно, самая высокая температура, до колосника. Тем самым, учитывая, что здесь очень большой зольный ящик, он очень высокий, вот, есть также ограничители по передаче тепла на пол. То есть вот это вот расстояние, оно безопасно, и поэтому печь можно ставить без каких-либо дополнительных средств защиты на паркет, на ламинат. Ну, перед этим использовать, конечно, нужно предтопочный лист, который нужен лишь для того, чтобы просто угли, которые могут просыпаться, не повредили ваш пол. Приходите к нам в салон, посещайте наш сайт, будем рады видеть вас, посоветуем нужную вам печь. До встречи!